Привет всем, и вы на моем канале. Меня зовут Марина. В этом видео я хочу поделиться, не знаю, выращиванием или наоборот, как спасти индюков. Значит, в начале лета я взяла 4 индюка. Моя ошибка была в том, что после истечения выращивания в месяц я проводила их на улицу благополучно вместе с бройлерами, забыв о том, что индюков нужно выращивать не так, как бройлеров. То есть им нужно более тепличные условия, да, более тепличные условия. Постоянная температура, чтобы была, ну, где-то градусов 16, 17, 18 даже может быть, а может быть и 20 на протяжении 2 месяцев. Я по своей неопытности взяла их и выгнала, значит, на улицу под навес. Вот, и, значит, по истечении 4 дней я стала наблюдать у них постоянную жидкость, которая выделялась из ихнего носа. Стали надуваться щеки и пузыриться глаза. Я позвонила одному ветеринару, позвонила другому ветеринару. Один посоветовал фуразолидон. Это вот такие таблетки. Если раскрыть упаковочку, они маленькие, желтого цвета. Одна упаковочка идет на литр-на 1,5 воды. Значит, я пропоила 10 дней, результата никакого абсолютно. То есть эти, ну не знаю, как другие, но я не смогла вылечить. Значит, пропоила я кальцием глюконат. Кальций глюконат тоже безрезультатно. Его также добавляют на 3-литровую банку одну вот такую ампулку. Ну все, вот она у меня уже все израсходованы. Ничего не получилось, результата я не видела. Мало того, я настаивала чесночную воду. Ну, тоже, может быть, она и работает как паразитарное какое-то лекарство, но конкретно от нашей простуды, от болезни оно не помогло, это лекарство. Вот это вот чесночная вода. Вот. Позвонив другому ветеринару, мне посоветовали обработать птичником. Что я сделала? Экоцит С. Есть такой препарат. Значит, я убирала всю птицу полностью из своего птичника. Этот препарат идет для приготовления 5 литров воды. Вот здесь вот 50 грамм. Я сделала расчет и вот на такую 1,5 литра воды развела это лекарство. Убрала всю птицу из птичника. У меня есть также здесь были перепелки и бройлеры. Вот. Все обработали мы полностью, все кормушки, все поилки, каждые углы, каждый потолок этим средством. Через 2 часа птица обратно, получается, была здесь в своем птичнике, в своем вольере. Вот. Да, кстати, не верьте тем людям, которые говорят, что чудо лекарство придумала матушка наша, да, матушка родная. Козье молоко, ну нисколько оно не помогает, да, индюки его пили, сутки поила, 2 суток поила, но эффекта абсолютно не было. Они у меня чихали и чихали, глаза пузырились. Ну, в общем, я уже отчаялась, так как на утро зашла, и у меня один индюшонок умер, а было ему 2 месяца. Вот. Что же мне посоветовали? Значит, обязательно промывать. Здесь у меня марганцовка. Обязательно промывать нос марганцовочкой. Вот, то есть я развожу теплой водой. Обязательно нос промываю шприцем. Протираю им глаза. Вот, самое главное, что мне сказал ветеринар. Есть такой препарат, антибиотик Байтрил. Его я развожу 1 мл, набираю шприцом 1 мл на 1 литр воды. Значит, я пропаиваю байтрилом 10 дней. 10 дней пою их тоником. 10 дней мы полностью отдыхаем от препаратов.
И снова потом идет пропойка байтрила 2,5%, снова 10 дней. И вот как вы видите результат, слава богу, никакой простуды, никакого микоплазмоза у моих индюков практически и не осталось. Ну и самое главное, чиха не стало. Всем спасибо, пока!